выбираем подарок ребенку. Завтра у нашего Андрюши день рождения. Вот, хотели вообще Пав-патруль, но Пав-патруль здесь все мало совсем. Такое у него есть. Хотела я ему гараж Пав-патруль, но здесь его, как я вижу, нет. Такое нет. Маквин. Вот такой вот Маквин. Он в уценке стоит 15 евро, стоил 31. Гараж Маквин. Вот такой вот гараж. Стоил 30. Сейчас стоит 15 евро. Вот этот вот. Это что у нас? Ренхельд Лихт. Стоит он 20 евро. Стоит 44. Что он делает? Что, батарейки сели? Я не знаю теперь. А, вот. Он без пульта. Без пульта он только болтает. Хотелось бы, чтобы был... Хотелось, чтобы разговаривал. Это что? Crazy Crash Transporter Mac. Мини-Mac с одной машинкой мини. Стоит он 20 евро. Так, Crazy Crash Cars Light McQueen 30 евро. Этого вот нету, надо спросить на кассе. Вот какой огромный. 50 сантиметров. Так, он не открывается. Ничего нигде не открывается, походу. Нет. Классный. Джексон. Стоит Джексон. Стоил 40 евро, сейчас 30. Так, ну вот это вот гараж мне нравится. Или вот это Range Track. Гоночная дорога стоит 15, стоила 27. Тоже классная. С двумя машинками, маленькими машинками. Со скольки лет? Он с 4, как раз он с 4 лет. Дальше. Сэм. Спасатель Сэм. Он тоже в уценке стоил 50, сейчас 30. Классный магазин. Я сюда все хотела, и никак мы не заезжали. Очень хорошо оценяют, я бы сказала. 20 это что? Это для более старших. 20 стоило. Ну, что оно стоило? 60 евро. Hot Wheel. От Star Wars. О, какой дракон классный. Дракон. Ух ты! Класс. Классно. А это дракончик, что у нас? Ты классные драконы какие. Ты что делаешь? У него стул, как по мультику. Это крыло мы твое вытащим. Что ты делаешь? Питает. Этот стоит 16 евро, Юра, смотри. А вот этот, глянь, смотри. Он когда ногами становится, у него вылазит сверху этот. Вот эти штуки вылазят сверху, да? Клыки, да? Или что это у него? Классный, да? Дракон.
Сампли. Куколки. Куколки нам не нужны. Ариэль. Бэби Ариэль. Бэби Бон Ариэль. Ах, какая красота. Смотрите, какая красота. Юра, смотри, наша Юля была бы довольна. Смотри, какая классная. На 5 евро удешевили, уценили. Классная. Немного она выросла, но она куколок любит. Была бы в восторге. Так, Пеппа. Пеппи дом. Мы это не играем. Вот какой зайчий дом. И стоил он 70 евро стоил. Племяшка моя играет с этими домиками. Классный дом, 40 частей еще там. Магазин, конечно, хороший. Здесь и вещи продаются, и игрушки, и велосипеды, и все подряд. Мэк. Мэк. Этот Мэк на пульту. У нас есть уже Мэк, но он без пульта. И он стоит 30 евро, стоил 64. Это вообще классная оценка. Это больше, чем наполовину. Ну куда нам 2 Мэка? 1 Мэк вполне хватает. No. Ну вот мы, наверное, возьмем ему машинку на пульту. Пойду я спрошу на кассе о машинке на пульте и возьмем машинку на пульте управления. Он свою хотел. Игрушки, игрушки. Так, этих... Нас, ну что вы, сейчас иду. Смотри, какой. Смотри, барбос. Ты классный барбос. Это с этого же Пав Патрон. Классные. Черепашка. Sofort gewinnen Freirubbel und mit etwas Glück zusätzlich weitere tolle Preise gewinnen. Zum Beispiel 1 Jahr lang gratis bei Real einkaufen. Also schnell